Мы идем на реку. Никулька уже идет, уже такая. Хотела снять, как она пищит, но пока не пищит. Плавать, идем купаться. Пошли купаться. Сейчас будем купаться. Он снимет. Засуха страшная. Такие только высоченная трава такая растет и пахнет сладко-сладко. Не знаю, что за трава. Скоро дойдем до реки. Ника предвкушает. Нужно, главное, ее догнать. Потому что, когда она увидит воду, ее уже будет не остановить. У нее прям дыхание такое. Да. И пить, и охладиться. Ника рядом. Ника рядом. А все уже. Ника! Подожди, мы тебя не успеем заснять. Никуля, я тоже хочу, подожди. Так, придется нам ускоряться. Его уже не остановить, все. Гиперускорение, да. Я аж слышишь, аж и дым пошел. Аж пошел. Ой, смотри, какая водичка сегодня, офигеть. Прям море зашло к нам. Вообще чистота. Дождей нету давно. Смотри, еще глубже и глубже. Ну, реально, даже по цвету морская. Да. Это уже чисто. Это, наверное, уже больше с моря зашло. Класс. Прям предвкушаю уже сама купаться. У нас когда долго этого дождя нету хорошего, то получается, это ж лиман, и вода, получается, недалеко с моря заходит. Угу. Пресного пополнения нету. Выдавливает. Не знаю, слышно ли тебя, наверное. Тебя... Ветер сильный поднялся. Да, ветер сдувает. Ой, я потеряла Нику. Собачка умеет купаться. Я тут тоже голову. Даже пахнет морем. Костя, она достаточно умылась и так. Пошли. Голову не напекала. Она ныряла. Ей нравится, видишь, нормально. Сейчас ты терпом остудишься, вообще классно. Тоже, кстати, умойся, нам еще. Нормально. Километр. Пошли. Реально соленющая вода. Соленющая. Угу. Пошли, Никуля. Пошли дальше. Да? Даже не хочет обтрушиваться. Да-да-да. Кайф, ветерок сейчас отдувает. Угу. Кондиционер. Хорошо. Красивые облака сегодня такие. Ника опять увидела реку. Иди, иди, иди. Я крикнула ее, затормозила, потому что она понеслась, как угорелая. Реально, как угорелая. Тоже уже хочу шмякнуться в воду. Пока дошли сюда. Километровая коса. Идешь в тоннеле из камышей. Ветерка нет. Солнце шмалит сверху. Кайф. Своего рода кайф. Да, пока дошли, гупнули уже раз 15. Все, Ника, тебя там не видно, там и сиди. Да, можно там сидеть, там хорошо прятаться. Довольно. Гупает на фоне постоянно, но я знаю, что на телефоне оно не слышно такое, такой звук.
Мало, мало еще. Угу. Ложись, ложись, ложись. Лежать, Ника, лежать. Нет, она сейчас выйдет, лежит. И опять воздух сухой, такая засуха. Такой сухой воздух, что вон другой берег вообще видно. Очень хорошо. И сухость. Носу. Так, все, пошли раздеваться. Я тоже сейчас, как Ника, заползу в воду просто и буду лежать крокодильчиком. Да, тоже вот так, в камышах, в тенечке, да, правильно. Это самое правильное решение, Ника. Умница, молодец. Да, вот там сиди, молодец, Ника. Хорошо, да. Красотка, да. Там безопасно. Да, да, там тебя не видно. Молодец. В тебя стрелять не будут. Что-то на картину писать можно. Ага. Собака в камышах. Камышовая спасибо. Камышовая овчарка. Вот здесь мы провели весь день. Сейчас Ника ушла от меня. Костя вообще там далеко. А Ника, я ей говорила лежать на месте. Эх! Но смотрите, что она делает. Она пошла искать Костю. Сама не знаю, где он. Не вижу. Глаз за собакой, понимаете? Можно так уснуть на берегу, а собака уплывет и утопится еще, не дай бог. Сама просто... Я как раз лежала с телефоном в руках. Думаю, куда она делась? Смотрю, она в воде. Думаю, включу, начну снимать. И вот на ваших глазах она поплыла. Достаточно далеко. Сейчас приближу. Костю я не вижу. Не знаю, где Костя. Он сказал, что он поплывет далеко и надолго. Ника! Давай плыви сюда! Давай, давай, Никуля! Сильно самостоятельная собака. Прям сильно. Никуля, давай сюда плыви. Давай, давай, Ника, давай. И до этого, главное, плавала, сколько мы с ней заходили в реку. И когда с нами заходит, постоянно просится на ручки. Просто постоянно. А эта, ты глянь, смелая, поплыла себе. Сейчас бы на тот берег заплыла, наверное. Никуль, давай, давай, сюда, сюда. Еще течением ее сносит. Потому что заплывала она сюда с камышей. Ника, ну куда ты поплыла? Давай сюда греби. Никуль, сюда, ко мне, ко мне, ко мне. Куда ты в камыши, бобер? Она думала уже, что там, наверное, выход есть. Давай, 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 давай сюда. Плыви. Устала. Конечно, устала.
выглядывает Дикостя. Ника, ну ты нормально, иди сюда, говорю. Сейчас придет Костя. Приплывет наш Костя, не переживай. Ты далеко плавала, да? Ты такая умница. Ты такая самостоятельная собака. Уплыла так далеко-далеко. С волнами тяжело, конечно, заметить, где он. С моим зрением тоже тяжеловато заметить. Там как будто бы кого-то вижу, а может быть, то волны. Да, это, наверное, Костя и есть. Не пойму я. Даже так не пойму. Ну что? Куда ты уплыла сама? А если бы я уснула? Представляете, Костя уплыл купаться далеко. Но его бывает полчаса нету. А я бы взяла и уснула. И все. И потерялась бы собака. В реке потерялась бы собака. Кошмар какой-то. Глаз да глаз за этой собакой. Давай, пошли, путешественница. Путешественница ты моя. Никочка, идем лежать. Идем полежим. Давай. Может быть, то я буй снимала вообще. Я не знаю. Я не вижу просто реально так. И зрение плоховато, и солнце в глаза светит. Так, я только что читала комментарии. И я опять потеряла собаку. Кости все еще не видно. Ага, Костю уже видно. Ника увидела Костю и поплыла к нему. Просто только что смотрела, написала ответ на один комментарий. Все, нет собаки. Вот такая вот преданная собака. Просто не может, когда мы раздельно, все, она мечется между двумя. Когда мы рядом, она спокойно лежит рядом. Интересно, он ее заметит хоть? По-моему, он ее не заметил. Но просто плывет за ним. На меня плывет уже, да? Конечно, как он ее заметит, если он голову не поднимает с воды вообще? Оглянись! Оглянись! Да оглянись, говорю! Давно! Да! Ну да.
Все, долгожданное соединение хозяина с собакой. Ура, ура. Все живы, все здоровы.